информация pues, потрапила когда шукаешь одне, находится совсем меньше вот. Великая Хартия Вольностей называется латинською Магна Карта также Магна Чарта Либертатум политико-правовый документ составленный в июне 1215 года на основе требований английской знати королю иоанну безземельному защищавший ряд юридических прав и привилегий свободного населения средневековой англии состоит из 63 статей регулировавших вопросы налогов сборов и феодальных повинностей судоустройства и судопроизводства правоанглийской английской церкви городов и купцов наследственного права и опеки. Ряд статей хартии содержал правила, целью которых было ограничение королевской власти путем введения в политическую систему страны особых государственных органов, общего совета, королевства и комитета 25 баронов, обладавшего полномочиями предпринимать действия по принуждению короля к восстановлению нарушенных прав силу этого данные статьи получили название конституционных. Великая хартия вольностей появилась на волне глубокого обострения социально-политического противоречия, причиной которых стал многочисленные случаи злоупотребления со стороны короны. Непосредственному принятию хартии предшествовало масштабное противостояние короля английской и английских баронов поддержанных всеми свободными сословиями. Несмотря на то, что и он безземельный, вынужденный утвердить хартию, вскоре отказался от ее исполнения. Впоследствии ряд ее положений в том или ином виде неоднократно был подтвержден другими английскими монархами. В настоящее время продолжают действовать четыре статьи хартии, в связи с чем она признается старейшей частью некондифицированной Британской Конституции. Вот интересно. А тут ничего, конечно, не прочитаешь. Ха -ха. Так и этот. Таке... Такая письменность, навряд ли ее разумеешь принцип зрозумілий, думаю, тем, кто розуміє. А хто не розуміє, то, то не зрозуміє. Спасибо за увагу.